Дорогие друзья, сегодня я обращаюсь ко всем вам за помощью. Дело в том, что мы открываем новый автосервис в Тульской области. Открывать я его буду в одиночку, как и все свои проекты, которые я стартовал. Только по ходу развития проектов ко мне присоединялись люди. Но в этой ситуации сегодня, чтобы ускорить создание автосервиса, я приглашаю вас к сотрудничеству. Если среди вас есть опытный слесарь, который потерял работу или хочет развиваться в области электрики, гидравлики, может быть, он хочет развиваться и вырасти из легкового автосервиса в грузовой, я приглашаю вас связаться со мной. Мы вместе стартанем этот сервис. Первый месяц будет очень тяжело, но это работа не для слабых. Сразу говорю, сервис стартуем с нуля. Рекламу в любой момент я готов запустить. Как только у меня появится человек, с которым мы вместе сможем это сделать в одиночку, мне не потянуть. Результатом открытия этого сервиса должно стать параллельно открытие школы, в которой мы будем готовить диагностов электриков как теоретически, так и практически на базе этого автосервиса. Поэтому автосервис жизненно необходим мне для достижения целей, связанных с работой школы диагностов. Приглашаю всех, жду ваших откликов, буду рад любой помощи. Пишите, все контакты под видео. Ну, движок стучит, конечно. Вот он. Если газу больше дать, то поршень вылетит. И дымит. Белый дым — это масло. То есть движок, по сути, мертвый. Всем привет! Так, едем сегодня мы к Владимиру Королюку. Вот, у него, как всегда, интересный экземпляр. Экскаватор-погрузчик New Holland, как я понимаю. Ну, видео вы, наверное, посмотрели, я вставку сделал в начале. Дымит, что-то непонятное, какие-то ошибки. В общем, по полной программе что-то там происходит. То ли топливная, то ли электрика, то ли и то, и другое. В общем, будем разбираться. Ремонт обещает быть интересным, поэтому Съезд. смотрим. Поверните направо. Да что ж ты будешь делать-то, ни хера не видно. Газольку понажимаю. Да, блин, очень неудобно. Трейдер. Предпоследний параметр. Full pressure set point. 700 на холостых. Да, газу дадим. Третий параметр. Короче, смотри, третий параметр — давление топлива. Смотри. Блин, заводится теперь нормально. Показываю, как работает расфиксация топливной трубки на New Holland. Чтобы узики разжались, надо нажать на кнопку. Обратка с блока двигателя, с форсунок.
запускаем. А его еще это не так просто запустить. Сколько секунд поработало? Секунд 10, наверное, да? Ну, Чуть больше, может. это не так уж как бы много. То есть она, ну, не льет, она, ну, мне кажется, все равно сливает кто-то чуть по чуть-чуть. Ну, не Сколько здесь? Ну, не критично, да. То есть она, видишь, поэтому и заводится хорошо. Сколько здесь за 10 секунд набралось? И когда льет, так льет, там прям, блин, струища такая. Видишь, даже намека на каплю нет. Нету. Все сухо. Так, здесь у нас какой-то заглушенный разъем. А вот этот. Да, вроде включилось. Вентилятор продувку прошел. Насос качает. Почему не тикает это? Может, тикалка сломалась. О, затикало. В руках затикало. У нас сейчас запустится. Ну, реально, вот, топливный шланг обплетен вокруг выхлопной трубы. Да, ребята, установщики молодцы, конечно, постарались. Что там? Да, топливо поперло. Топливо-то вообще есть, нет? Шлем. А, топлива нет, блин, упало, наверное, да? Конечно. Всё понятно. Топливо надо подключить. Не запускается. Что там обгорает? Моргает. 11 раз моргает. Там что на экране? Ничего. 113. А, подожди, в какой стороне? Е11. Видишь, 11 раз моргает. И Е11, ошибка 11. Вот сейчас появилась проблема. Стук идет. Включи двигатель. Зажигание выключили, запустили. Давление топлива на холостых 700. И запрашиваем. Соответствует. Регулятор отрабатывает. А было здесь 20 тысяч. То есть 2000. Ну, 2000, да. То есть 2000 бар было.
Датчик давления, получается, врет. В общем, такая ситуация. Сняли разъем с датчика давления топлива. И у нас вот давление топлива при включении зажигания стало, сколько здесь, 700, ну, короче, 700 бар. Вот. И двигатель также троит. Также троит, пердит, так же, как и когда у нас неисправность проявляется. Так что диагноз такой, что надо менять датчик.